оказывать давление на Россию из-за Украины. Об этом заявила королева Елизавета II. Она выступает в британском парламенте с тронной речью. Послание открывает первую сессию главного законодательного органа. Блядь! Все, пиздец. По итогам всеобщих выборов 7 мая. Тронная речь Елизаветы II, содержащая программу деятельности. Видала? Ебать! Ебаческая сила! Давай! Сказка и Точка ТВ представляют.